Меня не должны узнать. Накину капюшон. Осмотрись вокруг. Видно, это то самое дерево. Хунвальд где-то здесь. Что мы провели здесь с тобой, на этом месте, как мы прятались в камышах, с луками в руках, охотились на кроликов и белок. Тысячу стрел я пустил, сотню дерев поразил, но зверя ни одного так я и не упустил. Эйвор! Это ты? Какой приятный сюрприз! Выпьешь со мной? Хунвальд! Давай, садись! Побудь со мной и полюби... Полюбуйся видом! Не предавайся горю, Хунвальд! Если ты не будешь осторожен, этот яд отравит твою кровь навсегда. Не беспокойся. У меня есть противоядие. Не стоит пьянеть от горя и поддаваться тоске. Дай горькой любви согреть мед твоих глаз и к победе путь указать. О, чудесно сказано. Мой отец полюбил бы тебя. Он любил всех, кто прекрасно владел и мечом, и словом. Иноземцу, чей народ разорил его шир, он бы возненавидел меня. Мы так часто бродили с отцом в этих местах. Охотились вместе. Но если я и ловил кого-нибудь, то лишь самых мелких зверушек. Я никудышный охотник. Но он говорил, что гордится мной. Каждый раз. Выпьем. За тебя, Хунвальд. В твоем сердце есть любовь, а в глазах надежда. Чего не скажешь о многих. Эйвор, я даже не могу. Ничего.
Все в порядке. Сколь! Сколь! И тут отец говорит, коза та, только развернуть надо. Лебяжьей стати по нраву эта история. Любит посмеяться. Отцу бы она приглянулась. А, твоя избранница. Она так безупречна, будто выдуманная. Знаешь что? Мы заглянем к ней. Отправимся в Бримсби. То есть в Гримсби. Да, нечего терять время. Я за тобой. Выпивка и верховая езда гонят все печали прочь. И все съеденное тоже. Хунвальд, пока не забыл. Я говорил с Эльфгаром. Он подарил мне оружие твоего отца. Не странно ли это? Не знаю. Они часто охотились вместе. И не мудрено, что у него была отцовская вещь. Может, хочешь забрать? Сохранишь на память? Нет, нет. Тебе оно больше подходит. Я оратор, а не воин. Идем. Увидишь мой шир во всем величии. Что саксы знают о величии? Ты ведь никогда не видел гор и фьордов, глубоких, как раны великанов. Водопадов, от которых зимой валит пар. Снегов, сверкающих, как алмазы. Вот величие. Что ж, если ваш родной край такой величественный, зачем плыть в Англию? На алмазах не вырастить урожай. Так и есть. От здешней природы и впрямь захватывает дух. Именно так. Я люблю этот край. И буду защищать его, если пойду по стопам своего отца. Говорят, что я глуп и неопытен, но я бы хотел, чтобы меня судили по моим помыслам, а не прошлым ошибкам. И пусть... Что это? Птицы, эй! Им не сказали, что сегодня день скорби? Тихо. Не бросай меня тут! Побудь здесь. Что-то не так. Лучшая защита нападения. Эйвор! Покажи мне все. Уходи. Спокойно. Эй! Пригнись! Они здесь.
Заткнись или прячься! Ну! Главный бой, Эйвор! Гляди, я здесь! На тебя дважды напали, Хунвальд. И все тщетно. Нам повезло. Будь осторожней, или они преуспеют. Кто-то в Мерсии хочет тебя убить. И готов избавиться от всех, кто будет мешать. Да. От всех и от лебяжьей стати. Моя любовь. Скорее, нужно спешить. Хунвальд, я серьезно, ты слушаешь? И внимательно. За мной. Хунвальд, тут точно безопасно? Да, места безопаснее нет. Что ж, у меня есть шанс стать элдерменом. Но я должен доказать, что достоин. Тебе, Ширу, ей. Я не могу без своей возлюбленной. Благодаря тебе я понял, как страшно пренебрег ею, погрузившись в свое горе. Убедиться бы в этом. Небесам. Вот она! Хунвальд, я думала, ты мертв. Прислал бы весточку. Мы давно не виделись, моя прелесть. Мне очень жаль, что так вышло. Ничего, милый. Я чахла без тебя, но не завяла. А это кто? Ах, да. Рад представить тебе Эйвора из клана Ворона. Здравствуй, Эйвор. Рада познакомиться. И я лебяжья стать. Я сомневался, верить ли рассказам Хунвальда, и зря. Удивлен, что он выбрал Данку? Не совсем. Удивлен, что ты выбрала Сакса. Но Хунвальд, видно, умеет смягчать сердца. Эйвор помог мне найти отца. Но дело обернулось куда хуже, чем я надеялся. В чем дело? Мой отец умер. Вроде бы от страшной болезни.
А затем его тело спрятали в какой-то подвал. Любимый мой, мне так жаль. И здесь в Шире есть люди, жаждущие отправить Хунвальда вслед за отцом. Пусть рискнут. Я убью их. Скоро созовут совет Шира. Пусть Хунвальд дождется его здесь, вдали от чужих глаз. Может, мне от всего отказаться? Забыть о титуле отца? Я могу жить здесь, с тобой. Только ты и я. Нет, Хунвальд. Ширу нужен смелый, добрый правитель. Займи место отца и продолжи его дело. Силы лебяжьей стати хватит на вас двоих. Слушай ее. Да. Если кто сможет ободрить меня перед советом, это ты, любимая. Заходи в дом и отдохни, любимый. Удачи, Эйвор, и спасибо. Приглядывай за ним. Его уже не раз пытались убить. Мой клинок наготове. Не сомневаюсь. Скоро созовут совет Шира. Я возвращаюсь в Линкольн, чтобы за всем проследить.
Иди на голос, Бьярти! Ты кого-то ищешь? Своего мужа. Он не должен был выходить из дома один. Боюсь, он просто уснул где-нибудь. Просто уснул? Да. Это проклятие с ним всю его жизнь. В любой момент его глаза могут закатиться, а тело обмякнуть. Да, ему опасно ходить в одиночку. Как думаешь, далеко он ушел? Он взял свой мешок. Боюсь, для того, чтобы собирать фрукты к югу отсюда, возле руин. Бьярти, где же ты? Я постараюсь его найти. Спасибо. Знай, он громко храпит. Бьярти, ты меня слышишь? Я горю! Иди на голос, Бьярти! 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 Вернись домой! Бьярти! Ты меня слышишь? Иди на голос, Бьярти! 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 Вернись домой! Сюнина! Бьярти! Ты меня слышишь? Добро пожаловать. Кто-то другой с радостью это купит. Знаешь толк в качественных вещах. Поможет в странствиях. Да, отличная вещь. Больше ничего не нужно? Мне пора. Увидимся. Хочешь выпить лучше из лучших? Чувствую прилив сил. О! Хочешь пить? Выпей все быстрее меня, и выигрыш твой. И сколько же ты решишься поставить? Значит, на все! Бери рок! Show! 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 Show!
Сюнин, укажи путь. Ha ha ha.
Сюнин, разведай местность. Покажи мне все. Чтоб тебя тролли драли, ну ладно. Yeah.
нужна твоя помощь, Сюнин. Отрава!
Я нашел его спящим под деревом. Он невредим. Ох, мой Бьярти. Я рада, что он в порядке. Ты спас ему жизнь. Ему повезло. Не было ни волков, ни разбойников. Записка при нем полезная, но он должен быть осторожнее. В другой раз может не повезти. Ты прав. Я подожду, когда он проснется, и выпарю его. Уже хоть что-то. Прощай. Ух, как камень с плеч. Ты в порядке? Я так беспокоилась!